Это видео я решил начать со своего торгового отчета и показать вам, что я действительно умею разгонять депозиты, раскачивать их. На этом торговом счете я его увеличил в 9,5 раз, примерно где-то за 3,5 года. Это очень много, чтобы вы понимали, не каждый профессиональный трейдер это делает и умеет это делать систематически. Вы можете посмотреть по графику доходности, что это не разовая какая-то сделка, что мне не просто повезло, и не потому что рынок рос, потому что рынок здесь падал невероятно долго, ну и также были периоды, где он рос. Это мастерство, и поверьте, я знаю, что конкретно нужно делать, чтобы вам разгонять депозиты, чтобы вам раскачивать депозиты, чтобы вам зарабатывать на ваших небольших счетах. Хорошо, вот 5 секретов, которые помогут вам быстро увеличить свой торговый счет. Первый секрет, точнее нулевой секрет: откажитесь от идеи разгонять депозиты. У вас не получится разогнать депозит, кто бы вам что ни говорил. Вы можете кратковременно, например, заработать сверхдоходность. Допустим, вы разгоняете депозит с помощью мартингела или усреднения. Вы можете разогнать его на сотни тысяч, допустим, процентов разово. Вам просто может повезти. Ну вот просто удача быть, рынок быть в определенной фазе, или там фаза Луны какая-нибудь была в вашем случае. Вы можете разово заработать. Но вы не сможете повторять это систематически. Вы не сможете на долгосрочной дистанции на этом заработать. И на долгосрочной дистанции никакой метод разгона депозита не работает. Поэтому выбросьте эту идею из головы. У вас не получится разогнать ваш небольшой счет до миллионов, а потом соблюдать риски. Я думал точно так же, как и вы, что я сейчас возьму там небольшой счет, разгоню его до миллионов, и потом буду сидеть, в общем-то, соблюдать риски, ничего не делая. Я тоже пришел, как и вы, на рынок с копейками. У меня тоже не было денег. Я не из богатой семьи. Я не сын какого-нибудь миллионера, там, депутата или еще что-нибудь в этом духе. Я пришел на рынок с голой жопой, точно так же, как и вы. У меня точно такая же была идея разогнать депозит. Она провалилась. И заработал, я сейчас управляю счетами на десятки миллионов. Есть доказательства этого документальные. У меня огромные счета. И всего этого я добился, можно сказать, в одиночку, всего этого я добился простыми вещами. Очень простыми вещами, не разгоном депозитов. Разгоном депозитов я постоянно деньги терял. Видите, как мы внезапно переместились. Я вам говорил про разгон депозита в самом начале видео, и вы ждали. Сейчас я вам скажу, вот видишь такую свечку, входи в покупку там и так далее. Это не работает. Вы не сможете на этом заработать. Вы не сможете найти хорошую торговую стратегию, которую будете применять и будете зарабатывать. Вы не сможете найти какую-нибудь, знаете, свечку. Вот сейчас вошел свечку. Вы не сможете это сделать. Это не работает и никогда не работало. Вы сможете зарабатывать на этих 5 вещах, которые я сейчас скажу. Первое. Во-первых, чтобы зарабатывать гарантированно и гарантированно разгонять ваши депозиты, возьмем в кавычках, вам нужно делать одинаковые сделки и собирать их статистику. Это звучит очень скучно, нудно, но у нас есть онлайн-школа. Мы выпускаем каждый год 1000 студентов. У нас есть своя, собственно, небольшая внутренняя статистика. Я могу вам сказать абсолютно точно. Тот, кто делает журнал сделок, тот, кто собирает свою статистику, добивается в разы лучших результатов, чем тот, кто это не делает. Вот смотрите, люди разного социального положения. У них у всех есть одинаковая обучающая программа. У них у всех есть одинаковые инструменты по заработку, которые позволяют мне зарабатывать, моим партнерам позволяют зарабатывать, моим студентам тоже позволяют зарабатывать. Так почему же у одних есть результаты, у других нет? Потому что кто-то ведет статистику, кто-то статистику не ведет. Кто-то ведет журнал своих сделок, записывает. Тут я сегодня зарабатываю на том-то, на том-то, на том-то. А вот другие какие-то элементы у меня не работают. А кто-то это делает, а кто-то на это просто кладет болт и говорит: ну мы же сюда пришли миллионеры считать, а вы меня что-то грузите какой-то статистикой, каким-то журналом. Нахрен мне оно надо? Ты мне скажи, где вот свечку поставить, чтобы я вот ордер поставил. Не работает так. По этой причине вы должны собирать сделки. То есть вы сделали, например, 10 сделок. Каждую сделку вы должны запротоколировать. То есть когда вошли, когда вышли, и самое главное, схематично, грубо говоря, описать эту сделку. И со временем у вас будет статистика. Вы поймете, что ага, у меня, например, вот эта модель на уровне,
работает. Я буду ее наращивать. Я буду наращивать. В следующий раз, если я увижу, я просто буду здесь увеличивать объем. Например, везде захожу там 10-м лотом, а здесь буду заходить 20-м лотом. Потому что у меня это работает. Потому что я знаю, что это приносит мне деньги. Так, следовательно, я буду это увеличивать. А, например, другая модель. Ну, допустим, вот такая модель. У меня не работает. Я на этом деньги постоянно теряю там. И, допустим, из 20 сделок у меня 18 сделок по этому убыточные. Поэтому я либо исключу это из своей торговли, потому что она не работает у меня конкретно в этом инструменте, конкретно на моем торговом счете, конкретно в те временные данные, когда я захожу в позицию. Это тоже нужно учитывать, потому что один и тот же элемент, например, паттерн может работать в одном случае, но не работать в другом. Либо, если я смотрю, что он работает в половине случаев, я просто буду сокращать объем позиций. Таким образом, собирая статистику, вы можете получить какие-то данные, вы можете с ними работать. Если ваша сделка постоянно, каждый раз по-своему вы делаете рынок и по-своему делаете какие-то сделки, вы никогда на этом не заработаете. Вы должны делать постоянно одинаковые вещи, только на этом можно заработать. Ну и старайтесь, конечно, делать какие-то очень простые сделки, которые вы можете объяснить. Но со временем, когда вы будете вести статистику, вы будете это понимать. Шаг второй. Торгуйте только контекст. Все начинающие сталкиваются с этим. Вы пришли сюда за какими-то конкретными паттернами, за какими-то конкретными свечками. Это не работает. Не работают ни паттерны, ни закономерности. Не работает ничего без контекста. Если вы, допустим, имеете такой паттерн, двойное дно, допустим, и, допустим, у вас рынок до этого падал. Если вы видите двойное дно, возможно, в каком-то случае вы на этом сможете заработать, поскольку это указывает об отсутствии продавцов, которые хотели бы продавать по низким ценам. То есть рынок перепродан. А теперь предположим другую ситуацию. Рынок растет, делает откат. И вот здесь у нас появляется что-то похожее на двойное дно. Здесь это работать уже не будет. Потому что рынок-то в целом перекуплен. В рынках у нас находится огромное количество покупателей. Ну да, возможно, почему здесь двойное дно может появиться? Ну потому что кто-то поставил здесь большую позицию. Поэтому появилось двойное дно. Но сейчас рынок сожрет его и пойдет дальше, например, в разворот вниз. Оно здесь не будет работать. Это я вам привел просто один пример, один из примеров. Их огромная масса. Поэтому вы должны учитывать контекст. Вы не должны торговать какую-то свечку, какой-то паттерн, да, или стараться найти какую-то закономерность. Все вы пришли сюда, изучая закономерности. Вам всем казалось, что вы сейчас изучите свечки, какие-то модели, и будете на этом заработать. Будете находить ордер-блоки, например, будете на этом зарабатывать. Ну чё ж никто не зарабатывает, потому что это не работает. Потому что работает только контекст, уровни и АТР движения. На каждую этот термин у меня есть отдельный вебинар, поэтому ждите от меня ссылки в описании, и также в комментарии я вам на каждую тему дам отдельный бесплатный вебинар. Находится здесь на ютубе. Записываю видео впрок. Не знаю, может быть, к моменту выпуска это все уже заблокирую к чертовой матери. В общем, не прогадать, я перезалью где-нибудь, все равно получите информацию. Контекст состоит из уровней движения, из АТР движения и также еще из откатов. Откаты. Все это вам нужно понимать в комплексе, поэтому мы зачастую говорим, что проходите обучение, тратьте деньги на то, чтобы проходить курсы, потому что все это понимается в комплексе. Это нельзя вот так, что вы уровни выучили, сейчас будете заработать. Не получится так. Нужно все изучать в комплексе. Уровни, АТР движений и откаты. На все это я вам оставлю ссылку. 3 часа потратите, у вас торговля бац, на новый уровень выйдет. Я вам говорю серьезно, сразу после просмотра этих 3 лекций у вас сразу моментально будет шажок наверх. Не надо нигде регистрироваться, просто перейдете, просто наберитесь терпения, вечером после работы посмотрите, иначе вы деньги не заработаете. Не существует ни одного трейдера, который бы заработал и который бы не знал, что такое уровни, АТР движения, что такое откат, как вообще рынок движется. Такого не существует. Если вы хотите хотя бы немного денег заработать, я уже молчу о том, чтобы разгонять депозиты, хотя бы заработать там несчастные 10% в месяц или хотя бы пусть бог с ним в год, вам необходимо это выучить, иначе вы вообще в принципе не заработаете. И так уж по правде говоря, профессиональные трейдеры забирают деньги тех, кто вот не знает этого. Но теперь вы будете знать, и я надеюсь, у вас хватит времени и сил, чтобы это все изучить. Шаг 3. Не гонитесь за количеством сделок. Одна качественная сделка в неделю лучше, чем 10 некачественных. Посмотрите, пожалуйста, на профессионалов в любой сфере этой жизни. Вот, предположим, хирург оперирует. Он что, гонится за количеством операций или за их качеством?
Но плох тот хирург, который делает, например, 100 операций в месяц, но делает их некачественно. Люди пойдут к тому, кто делает одну операцию, допустим, в неделю, но делает ее очень качественно, так что, в общем-то, можно потом и отзывы хорошие оставить. Я понимаю, что у вас есть сейчас желание торговать. Я тоже это проходил. Я тоже, когда только начинал, только что-то изучишь, ну хочется торговать. Ты же уже выучил, нужно же как-то это применять, да, чего же сидеть. Запаситесь терпением. Это не так быстро, как вам кажется. Вам придется немножечко поторговать, придется немножечко посидеть, потупить, разобраться, вникнуть в этот процесс. Поэтому не гонитесь за количеством сделок. Не делайте торговлю ради торговли. У вас должна быть торговля обдуманна. Вы должны делать сделку, и каждая ваша сделка – это как бизнес-проект. То есть, вначале вы должны сделки всегда планировать. Я понимаю, что иногда вы будете заходить в рынок, вы будете видеть какую-то торговую ситуацию, вам будет захотеться нажимать сделку вот прямо сейчас. Вы со временем дойдете к этому, когда вы сможете это делать. То есть, очень часто я делаю такие сделки, можно сказать, импульсные. Но пока вы начинающий, пока у вас нет 15-летнего опыта, как у меня, например, да, вы не сможете так делать, не получится у вас. То есть вы будете заходить, будете видеть торговую ситуацию, будете делать сделку, будете проваливаться. У вас сделки должны быть изначально запланированы. То есть вы открыли график, начертили уровни, да, допустим, посчитали АТР. На все это у вас будет отдельный вебинар, будете понимать, как это делать. Это на самом деле ничего сложного здесь нет. И, например, начертили себе вот здесь вот область, где вы будете ждать чего-то, да, что рынок у вас, например, пойдет в коррекцию, например, или развернется. Если здесь будет какая-то рабочая ситуация, вы ее, конечно же, возьмете дальше по тренду и так далее. Вы должны запланировать места, где вы что-то будете делать. Это позволит вам сократить количество сделок и не делать необдуманных сделок. Вы будете делать обдуманные сделки, и у вас просто торговля сразу выйдет на новый уровень, на совершенно другой уровень. Второе. Вам нужно изучить, что такое риск и money management. На это все я вам тоже оставлю ссылку. Вы должны, во-первых, делать большее количество положительных сделок. Это раз. И, во-вторых, у вас должно быть соотношение риска к прибыли положительным. Но желательно, чтобы оно было положительным больше единиц. То есть по своей прибыльной сделке вы должны зарабатывать больше, чем вы теряете. Почему нельзя на бинарных опционах заработать в долгосрочной дистанции, там, на периоде как минимум полгода там, и далее? Потому что там отрицательное соотношение риска к прибыли, то есть вы всегда теряете больше, чем зарабатываете. На финансовых рынках в реальном трейдинге все выживают только за счет положительного соотношения риска к прибыли, что мы зарабатываем больше того, что мы можем потерять. Без этого знания вы тоже ни копейки не заработаете. Не существует ни одного трейдера, инвестора успешного, которые бы зарабатывали и не знали, что это такое. Это в принципе невозможно, поэтому вы должны это все сделать. И в-третьих, чтобы торговать качественно, у вас должна быть система. Вы должны понимать, что вы делаете. Вы не заработаете ни копейки, если вы не напишете систему. Любого профессионального трейдера, бог с ним. Можете меня не слушать, послушайте любого другого. Любой другой вам скажет точно так же, как и я. Если вы не напишете торговую систему, вы не заработаете ни копейки. Я понимаю, что вы вы вообще не знаете, как ее писать, что за торговая система, как ее писать и так далее. Ну, во-первых, я вам оставлю видео соответствующее, чтобы вы поняли, что это такое, что вообще такое торговая система и как ее написать. Я вам оставлю это, не переживайте. Либо в моих платных курсах тоже есть описание, как это конкретно сделать. Но в двух словах у вас должно быть примерное представление, как вы собираетесь торговать. То есть у вас должно быть прописано, что с какой суммой вы рискуете, где вы заходите, где вы выходите и так далее. Вы должны полностью прописать свой алгоритм действий, что конкретно вы будете делать. Я понимаю, что нужно учитывать, что систему вы будете писать не один день, что это как минимум дня 4 у вас потребуется точно, полных рабочих 4 дня. Если это вы будете делать после основной работы, то у вас это займет, примерно где-то дней 10-15, недели 2 это займет. Не 2 или 2 это займет. Но без этого вы не заработаете ни копейки. Вот такой вот есть парадокс и такая штука. Я понимаю, что, конечно, вы бы хотели сейчас получить какой-то гральчик. Не получите. Потому что его не бывает. Потому что вы должны немножечко проделать своих усилий. Вы должны планировать сделки, риск-менеджмент, money-менеджмент. И самое главное, вы должны написать систему. Без нее, к сожалению, не получится у вас зарабатывать. Шаг 4. Давай заново этот блок, Стас. Шаг 4. У вас должна быть прогрессивная нагрузка. Вам необходимо медленно увеличивать торговый лот. Как обычно происходит? Вот я вам говорю просто обычные примеры, как обычно происходит. Трейдер прошел какие-нибудь курсы,
начинает торговать. Доходность сразу у него начинает расти. Что ж, я же теперь трейдер, вот я же там курсы какие-то прошел, там, допустим, у того же Звездина или еще у кого-нибудь. Доходность сразу начинает увеличиваться, он начинает увеличивать лот. В итоге в рынке либо что-то происходит, либо он начинает вложить в силу каких-то психологических, например, вещей. И происходит раз слив, два слив, три слив. И пошло-поехало. Чтобы такого не было, вы должны медленно увеличивать свой торговый лот. Формула здесь не новая, ее придумали трейдеры 60-х годов, и она до сих пор работает. Если вы заработали на этой неделе, вам необходимо увеличить торговый объем на 10%. Грубо говоря, в сделку вы заходите, например, 100 лотами, заработали на неделе, увеличиваете на 10%. То есть следующую сделку на следующей неделе вы зайдете 110%. И так далее, и так далее, и так далее. И вот постепенно вы будете увеличивать свой торговый лот. Понятное дело, что вот это 10%, мне кажется, ее просто выдумали, чтобы, ну, хотя бы на что-то ориентироваться. Понятное дело, что это просто от фонаря, и это не абсолютно никто не считал, как это делать. Но смысл здесь понятен. То есть мы постепенно, планово, по чуть-чуть добавляем. И обратная картина, если мы теряем. Если мы теряем там 10%, соответственно, если мы теряем 10%, нужно вообще на домосчет уходить, мне кажется. Если мы теряем на неделе, мы уменьшаем количество объема на 10%. Еще потеряли, еще уменьшаем, чтобы у нас не было вот такой ситуации. Я надеюсь, это понятно. Шаг 5. Теория малых шагов. Я сторонник теории малых шагов. Я очень часто делал себе какие-то нереалистичные цели. Там, хочу стать там триллионером там, и так далее, и так далее. Это все приводит к плачевным результатам. Нереалистичные цели всегда приводят к разочарованию и выгоранию. Разбивайте свои цели на мелкие, делайте реализацию мелких целей. Каждый день вы должны вообще вот в целом, абстрагируемся сейчас от трейдинга, поговорим вообще в целом про нашу жизнь. Каждый день вы должны ставить себе какие-то маленькие цели, совсем маленькие. Например, вот мне сегодня нужно сделать то-то, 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 и я вот себе ставлю задачу. Ну, допустим, вот я сегодня поставил себе задачу записать 2 видео. Я поставил себе задачу, и почему я поставил задачу именно 2 видео? Хотя у меня есть сегодня целый день свободен, я могу и 5 видео записать. Почему я сделал именно 2 видео? Потому что я точно знаю, что 2 видео я 100% сделаю. Что, ну, что бы ни случилось, какой там катаклизм, еще что-нибудь, 2 видео я сделаю 100%. И это не вызывает у меня негодования, что я опять такой плохой, ничего не сделал. Это не вызывает у меня выгорания. Я ложусь спать с нормальной головой. А не так, когда ты ложишься и вспоминаешь, что ты ничего не сделал, тебе грусть и тоска приходит. Поэтому я ставлю себе постоянно небольшие какие-то цели. И это дало результат. Я сейчас, еще раз говорю, я добился к своим годам всего, чего я хотел. То есть у меня есть огромное количество денег. У меня есть огромное количество недвижимости. И знаете, я очень часто вспоминаю, о чем мечтают те люди, которые себе сделали зубы и купили недвижимость. Интересно, о чем они мечтают. Вот поверьте, у меня есть все сейчас, и этого всего я добился только небольшими целями. Каждый день я ставил себе небольшую цель. Все это приводило меня к каким-то большим целям. То есть у меня есть большая цель, например, допустим, стать трейдером, да? Это не означает, что я завтра увольняюсь с работы, даю себе месяц, изучаю трейдинг, раскачиваю депозит и становлюсь трейдером. Так не получится. Так не получится, это нереалистичная цель. Вы должны поставить себе цель. Вот я становлюсь трейдером. Хорошо. Что я для этого могу сделать? Я могу сделать там, например, пройти какое-то обучение, просмотреть какие-то видео, написать торговую систему. И вот я поставил себе задачу. Ага, вот чтобы стать трейдером, Звездин мне говорит, что мне нужна система. Вот я пишу себе задачу. Мне нужно написать систему. За один день я это не сделаю. Следовательно, я разбиваю эту задачу на несколько этапов. Например, мне за неделю нужно написать, допустим, описание точки входа. Хорошо, я поставил себе эту задачу. Смогу я за неделю написать описание точки входа? Да запросто, я это смогу сделать даже за один день. На следующую неделю я ставлю еще какую-нибудь себе цель. Никто вас не призывает, например, если вы успеваете сделать другую цель, никто вас не заставляет не делать ее. Делайте, если вы успеваете сделать еще одно что-то, да, например, у вас время остается и желание есть. Делайте, но не ставьте себе нереалистичные цели. Разбивайте все это на небольшие какие-то конкретные действия. Точно так же это относится и к вашему торговому депозиту. Если вы сделаете себе грандиозную задачу раскачать депозит, вы никогда его не разгоните. Вы будете постоянно на этом деньги терять. Вам необходимо поставить себе небольшие цели. Добейтесь, пожалуйста, цели. Поставьте себе цель зарабатывать, пусть небольшие, например, 5% в месяц. Но гарантированно,
что вот что бы ни случилось, я зарабатываю 5% в месяц. Процент на процент, это уже даже без сложного процента, это уже половина вашего торгового счета, это плюс 60% годовых. Вам ни один банк не даст 60% годовых. Это выше инфляции, даже с учетом инфляции вы заработаете, вот если мы берем инфляцию, падающие рынки и так далее, вы заработаете как минимум половину, как минимум 40%, окей. 40% с учетом инфляции вам никто не даст. 5%, смотри, 5% в месяц. Можете заработать 5% в месяц? Это ведь не так и сложно. И любой, кто, в общем-то, занялся, это очень простая цель. Поставьте себе очень маленькую цель. Зарабатывать, совсем чуть-чуть. И со временем вы поймете, что, ага, вот я заработал 5%. А дай-ка я на следующий месяц, например, поставлю себе не 5%, а 6%. Что мне для этого нужно? Мне для этого нужно, наверное, больше поторговать. Но вот поставлю себе задачу чуть-чуть больше поторговать, там, на 15 минут. И таким образом, делая маленькие шажочки, не надо делать грандиозные, совсем вот по чуть-чуть, маленькими шажочками вы дойдете до своей цели. Не надо увольняться с работы, чтобы зарабатывать. Если вы поймете, что вы на трейдинге стали зарабатывать, да, больше, чем на своей работе, тогда да, тогда увольняйтесь. Но не надо себе ставить какие-то грандиозные задачи. А в особенности это касается мужчин. Мы же как мужчины, вот любим вот так вот, чтобы по хардкору, чтобы вот я мужик и так далее. Это не работает так. И, в общем-то, никогда не работало. И вы по своей жизни видите, что это не особо-то работает. Что нужно делать какие-то маленькие шажочки, без такого жопораздирающего режима. Я понимаю, что многие из нас воспитывались, знаете, на фильмах Рэмбо, где там стреляют, он бежит, такая жопоразрывающем таком режиме. Это невозможно жить, невозможно так делать. Давайте смотреть и ориентироваться на зумеров, как они делают. А они ставят себе маленькие цели, маленькие задачки и кайфуют от жизни. Так что нам мешает это делать? Я вот этого реально не понимаю. И опять-таки мой опыт. Я стал миллионером как раз-таки делая маленькие простые вещи. Маленькие простые задачи. Но если это у меня получается, если это у людей получается, делайте то же самое. Каждый день вы должны делать чуть-чуть лучше, чем вчера. Чуть-чуть больше, чем вчера. Но не делайте какие-то грандиозные вещи. Я надеюсь, это понятно. Давайте еще раз пройдемся по всем этим пунктам с самого начала. Шаг первый. Торгуйте постоянно одинаково. Делайте статистику и делайте постоянно одинаковые сделки. Вы сможете тогда на этом работать и понять, что вам приносит деньги, что вам деньги не приносят, на чем вы сливаете. Шаг второй. Торгуйте только контекст, не торгуйте изолированно, какие-то паттерны и так далее. Свечки — это очень частая ошибка. Все через нее проходят, и если вы прошли, это на полпути. Я вам на контекст, на уровне, на ATR-движение, я вам на все накидаю ссылок на вебинары, бесплатные они. Нигде не надо вводить номер телефонов и так далее, регистрироваться, все находится здесь на YouTube. Посмотрите, будете это понимать. Следующее. Не гонитесь за количеством сделок. Пусть у вас будет одна сделка в неделю, но обдуманная, с пониманием, что конкретно вы делаете. Вы эту сделку потом нанесете в журнал, она будет по системе, чем 10 некачественных, хер пойми как сделано, про которую вы завтра забудете и потом будете думать, а почему же я сливаю? Делайте хотя бы одну сделку, но пусть она будет качественная. И опять-таки, плох тот хирург, который делает 100 операций в месяц, но некачественные. Все люди пойдут к тому, кто делает хотя бы одну операцию, но качественную, пусть и раз в неделю. Следующее. Медленно увеличивать свой торговый счет. Заработали ли на неделе? Чуть-чуть увеличивали свои капиталы, торговый лот. Потеряли? Чуть-чуть уменьшаем. Окей. Следующее, пятое. Теория малых шагов. Делаем маленькие шаги. Это относится не только к трейдингу, это относится к жизни. Не ставим себе нереалистичные задачи. Взять отпуск, чтобы потом изучить трейдинг и потом уволиться с работы. Не получится так. Ставим себе реалистичные маленькие цели. Заработать, вот давайте, допустим, 3% в месяц заработать. Можете заработать, но гарантированно так, что вы 100% заработаете. Сможете это? Сможете. Я более чем уверен, здесь нет ничего сложного. Сможете заработать 3%. Маленькие задачки себе каждый раз ставим. И это принесет вам успех. Сегодня я вам рассказал одну из основных тем, которые существуют в рынках. Если вас интересует вообще в целом заниматься трейдингом и зарабатывать с помощью этого, то у меня есть великолепная обучающая программа, с помощью которой вы, во-первых, научитесь читать и понимать графики, во-вторых, будете понимать, что сейчас происходит на рынке, в-третьих, научитесь зарабатывать на этих самых рынках. Здесь нет ничего сложного, это тренируемые навыки, и я тому живое подтверждение, так же, как и подтверждение мои живые студенты, которые уже прошли это обучение. Я могу вам сказать абсолютно точно, то, чем вы сейчас занимаетесь, не приведет вас к успеху.
Ни у одного еще трейдера самообучение не приводило к успеху. Во всяком случае, за 15-летнюю практику я ни одного трейдера не видел, который бы имел самообучение, самообразование, по книжкам бы как-то бы выучился и так далее. Реально не знаю ни одного. Все так или иначе проходили какие-то курсы, ходили в какие-то онлайн-школы, у брокеров обучались и так далее, потому что самостоятельно научиться невозможно. Это все равно, что пытаться изучить вождение по роликам на YouTube. Это можно делать, когда вы знаете, что необходимо делать, как водить автомобиль, но если это происходит в самом начале, то, естественно, это все закончится трагедией. В рынке происходит то же самое, причем многие теряют суммы значительно больше суммы автомобилей. Конечно, если вы занимаетесь самообразованием, это закономерный результат, а вот наши студенты получают, помимо всего прочего, гарантию от потери депозита. В случае, если по знаниям, которые я вам передам в этом обучении, вы потеряете полностью весь депозит, мы делаем компенсацию. Причем это написано в оферте, и это написано документально. Потому что если вы делаете все правильно, все так, как я вам говорю, потерять деньги в принципе на рынке невозможно. Вы будете зарабатывать, и самое плохое, что у вас может произойти, это вы будете сидеть у нуля. Это самый вот плохой сценарий. Но в основном все люди так или иначе либо уходят в плюс, либо сидят в небольшом плюсе. Ссылку я на все оставлю в описании. Перейдите, ознакомьтесь, начинайте зарабатывать вместе с нами. Мы работаем полностью в белую, выдаем вам чеки, работаем по договорам. То есть с этим да можете по поводу этого даже не переживать. Все у нас кристально, чисто и все в белую. Я желаю вам удачи, зарабатывайте счастливо. Занимайтесь трейдингом, это ваш шанс сейчас выбраться из этой нищеты и из беспросветной тоски, в которую мы, к сожалению, попали. Это наш с вами шанс сейчас не потеряться, не оказаться у разбитого корыта. Если не трейдинг, то у меня нет ответа на вопросы, это правда. Ну ладно, не будем негативить, но все находится в описании ссылка. Удачи вам, зарабатывайте!